все время не в Одессе, так как проживаем в Киеве. Звонили по телефону, всегда была связь. Я считаю, что очень повезло нам с тем, что мы именно сотрудничали с Андреем. У нас такое ощущение, что как родственники уже, не заказчики. Именно В доме было очень много правил, очень много ограничений. Нельзя было мусор спускать, материал поднимать. Были ограничения в электрике, в сантехнике.